Так, значит, сейчас мы продолжаем работать с Эджен-шоу и добавим еще один элемент в него, который выполняется опционно, то есть атака кулаком. Сейчас мы запускаем то, что мы делали вчера, и потом добавляем к нему кулак. Но показываю сразу, потому как тут, собственно, демонстрировать особо и нечего. Так, начинаем. Обычная форма с Эджен-шоу, обычная. Вспоминаем все элементы. Сделаем сначала вот в такой манере, а потом вот мы прижали локоть, все как обычно, то, что мы делали, помните, 4-5 по этой самой стадии 4-5. А та рука, которая ходила ладонью, теперь ходит кулаком. Догадайтесь, какой это удар? Пен. Да, это Бань Ланчуй. Я чувствую просто, не понимаю. Ходи, Бань Ланчуй. И потом сразу он разворачивается. То есть коротенькое движение, вот здесь, как только пошла атака в лицо, свернули. Почему это Бань Ланчуй, а не, например, Чунчуй? Чунчуй был бы вот так. А Бань Ланчуй, он отжимает руку. Вот это смещение. Помните, название я вам говорил сколько раз? Смещающий, преграждающий кулак. Вот смещение идет. Допустим, дать жесткий упор. Или жесткий упор, да? То есть Чунчуй это вот так атаковать. Если хороший упор, хорошая защита, к примеру, да, он не проходит. Мне нужно его руку отжать, немножко сместить. Вот это смещение, вот оно, видно? Да, там присутствует усилие Дзи, там Пен и Дзи одновременно. Вот, я сместил, и теперь отсюда начинается атака. Все, он ходит, естественно, как обычно в Эджен-шоу. Кулак, кулак. То есть кулак вертикальный или чуть-чуть провернут по шунь. Не сильно, но немножечко можно проворачивать. Вот так. Опять же, напоминаю, что начинаем мы с ладони. Ладонями давай. Значит, вот то, что мы сейчас делаем, сразу показываю по стадиям. Да, первая стадия — включить форму с ладонями. Как только вы убедили, что она включилась, вставляем кулак. Кулак. Здесь самое интересное, что вроде бы кулак это сложнее, ну, потому как бы все-таки новый элемент, да. Но понимание люй на атаку кулака почему-то приходит еще быстрее. Тут как-то ладонь, как-то все довольно миролюбиво, что там откатываться, давайте мы ее поджимаем в стороны. А вот тут летит нечто. Если так и летит все уверенно, то отжимать это в сторону. Вот, хорошо, только ткни мне физиономию. Как-то видите, не очень. Я вот сейчас попытался отжать в сторону, чуть-чуть было не прилетело. А если все правильно, да? Вот куда хочется его пропустить. То есть как раз туда, куда и надо. Теперь ты же делаешь вкладывание, да? Вот. Опа! Видите, что происходит? Совсем другая история. О! Видите, какой сразу люй начинает на Бань Ланчуй получаться. Все, можно приступать. Это складываю. Да, это нет, он складывается. Ну, так. Да. А ты складываешь. Видишь, вот эти Я элементы. надавил. Это уже следующий пошел. Щелкну. Нет, ты не откатываешься. Не Да, откатываешься. не откатываешься, начинаешь локтем идти на него. Сюда. Вот этим локтем. Вот. А Да. теперь А откатывайся теперь вот здесь. и делай крыло. И крыло, и откат. И теперь затягивай. Затягивай. Да, затягиваешь, а он начинает складываться, чтобы не улететь. Ты толкаешь в эту руку. Я пошел сюда. Смотри, вот почта. Иду на тебя. Теперь подрезаю. Вот несколько раз надо. Вот не начинайте кулак, пока 2-3 раза ладонью не прошли. Только сторону поменяли. Вот именно поэтому. В сторону поменяли, начинаете опять с ладони. Валишь в сторону. Нет затягивания. Это самая первая ошибка, которую надо убрать обязательно, иначе получится непонятно что. То есть толчок и максимальное затягивание. Вот первое движение пошло. Толчок. Все. И затягивай вот туда. Куда его сейчас предплечье показываю, туда его затягивай. Все. Он начинает складывать. Все, все. Теперь все хорошо. Нажимай. Откат. Так. Затягивай. Есть. Откатываешься рано. Рано откатываешься. В локтях отката не должно еще быть. Откат — это когда крыло. Вот. Да, теперь пошел откат. Сейчас медленно делайте. Так, стоп. Нажимай на него. Прям нажимай. Да. Теперь выводи крыло. Смотри. Вот, и вот сейчас начинает он атаковать. Откатываешься. Все, вот он откат. Дальше откатывайся. Чтобы да, по ходу его движения затянуть. Да, меня.
Откат в самый последний момент. Ле пошло, вот крыло пошло, пошел откат. На Джо отката еще нет. Смотри, давай сейчас с тобой сделаем, чтобы прям ощущение было, что происходит. Не начинайте, да? С ладони. Давай, давай. Ходи. Нет, ладони, я же сказал. Пока ладони. Пока до локтя можно дотянуться, толкаешь. Вот до этого локтя, пока можно дотянуться, толкаешь. Улетел мой локоть, в смысле мой локоть потерял, начинаешь складывать. Вот здесь складываешь. Я прижал. Да, на меня нажимаешь. Хорошо, не поднимай руки. Дави вот как есть. Да, вот так. Вот. Я пошел откат. Откат. Есть. Затягивай меня туда. Вот, видишь, я потерял и теперь складываю. Так, теперь смотри, я не откатываюсь, я нажимаю. Держишь, мои руки вниз передавай. Я нажимаю. Дальше. Вот. А вот теперь пошел откат. Смотри, потерял локоть. Оп. Складывай. Да. Вальш. Затягивай. Ну туда, просто вдоль моей руки. Да, не теряй. Подожди, не теряй. Вот. Так, есть. Вот сейчас хорошо не потерялся. Давай, складывай. Как только локоть мой потерялся, его можешь складывать. Не поднимай вверх. Дави на меня. Не борись с моими руками. А не получится, если руки сверху. Вот если ты сверху, как я тебя поднимаю? Дави меня сверху. Ну да. Что тут? Вот это. Зачем? Я вот что делаю. Я пытаюсь тебя вытеснить его, наоборот. О, складывай. Так, хорошо. Вот сейчас хорошо. Да. Пошел откат. Да. О, есть все. Пошло. Хорошо, походу. Вот, мягкость появилась. Гладкость начинает раскладывать то, что нам надо. О, вот она, вот начинает получаться. Угу. Тут порезали, тут почистили. Теперь сейчас добавляем вместо ладони. Давай, то же самое. Мужу пинка. Вот так. Знаешь, поэтому нужен люй хороший, да. Вот, да, сразу понимаешь, что вот на эту сторону как-то не очень. Туда надо его затягивать сразу. Добавляем шаг. Шаг в сэджин-шоу. Выглядит сейчас, да, сразу возвращаемся в форму ладоней. То есть пока кулак временно откладываем. Переходим опять к ладони. Сначала делаем обычную вот такую нашу форму основную. Несколько раз ее делаем, запускаем. Все как надо. И теперь вот когда я начинаю усилие ань, вот я сейчас собираюсь ходить вверх. Вот я ань делаю, да? И после ань мы идем в голову. В это время я раскрываю наружу впереди стоящую стопу. Она же сейчас носочек вздернут, поэтому ее легко развернуть. И в этом месте через усилие ань я пытаюсь его столкнуть. И ему хошь не хошь придется отступать. То есть вот что происходит. Сейчас он делает то же самое на меня. Несколько раз опять скрутнули. Когда он приближается к моменту ань, разворачивает, да, вот развернул стопу и толкает меня. И мне ничего не остается, только локоть не теряй. Куда? Вот это вот еще. Да. Оп, и все, перешли. Сейчас еще раз покажем. То есть в любой момент времени, но это именно, вот смотрите, начинается ань, пошла стопа. Пошел толчок. Я его просто сметаю этим толчком, он сам отлетает и делает шаг, как бы даже особо сильно не переживая. Если вы умеете шагать хэбу назад, то в принципе вопросов не будет никаких. Я даже не глядя, мне все равно. Я почувствовал, что меня сметает. Вот, и все, я отхожу спокойненько шагом. Мне не надо на стопу смотреть, там, еще на какие-то тонкости в его действиях. Мне достаточно того, что он меня сметает. Он чувствует, я его сметаю, соответственно, делает шаг назад. Это называется хобу сэджин-шоу. Сэджин-шоу с живым шагом. Единственный нюанс здесь, им рекомендуется не очень низко садиться. Здесь чуть-чуть больше акцент на шаги,
Поэтому вот такая позиция сейчас, она не очень будет здесь уместна. То есть лучше чуть-чуть такое более высокое гунбу, то есть вот такое, например. Именно для того, чтобы потренировать шаги. Вот. Оп. Шаги. Видите, стараться не останавливать траекторию. То есть именно идея в том, чтобы во время шага у вас с руками ничего больше не происходило. Все как было, так оно и продолжается. Понятно? В общем, вот задача на сейчас.